Вы поглядите-ка, поглядите-ка! Они и воды в избу натаскали, и грядки полили, мне ничего не оставили. Радуясь возвращению сестры, охала Федосья Даниловна. Тайка, ты хоть угостила ли их чем? Так и знала, что не догадалась. Сейчас надергаю вам моркови каратели. О, знатная она у нас, изо всей деревни выдалась. Мы ее раненько, чуть снег сошел, посеяли. Притащила в подоле, обмыла в катке. Смолин и Лена оставили Таисью Даниловну на попечение ее сестры, наказав, чтобы она не позволяла поднимать ей ничего тяжелого, и пошли вниз, к реке, дорогой хрумкали сочной морковью. А неприятная эта женщина, квартирантка Таисии Даниловны, правда? Лена сбоку поглядывала на Смолина. Про нее в деревне такое говорят, уши вянут. Опасаетесь за сохранность своих женихов? Фи! Лена презрительно сморщила губы. Кто, вы думаете, наградил ее той отметиной? Кто? Жена Вити пастуха, застала где-то. Крику, как здесь говорят, было на всю деревню. Витю надо было лупить, не ее. Бабы по-своему рассудили. Лена убежала далеко вниз и остановилась, поджидая Смолина. «Вас она тоже навещала?» – спросила с ехидством. «Что-то не помню. Неужели и такое вы можете заспать?» «Какое?» Лена хмыкнула и, ничего не ответив, опять опередила его. «А с пастухом, кстати, я познакомилась!» Уже иным тоном крикнула она снизу, из-за кустов шиповника. И сказала ему то, что хотела. Помните? Он обещал не так уж рьяно бороться за жирность молока. А все дело, оказывается, в яминах, которые тут, за деревьями. Коровы попадают в них, ломают ноги, вот он и отгоняет. Подошли к роднику. Здесь тропинка разветвлялась усиками. Влево к Смолину, вправо к Бахтиным. Но Лена медлила, не уходила, и на лице ее появилось виноватое выражение, которое Смолин подметил сегодня еще при встрече. «Сейчас вы будете меня ругать», – произнесла тихо. «За что?» «Есть за что. Наших птенцов больше нет. Вообще-то они живы, с ними ничего не случилось, но они уже не в ящике, на свободе. Как это произошло? Их все труднее было удерживать. Я хоть и выпускала их на прогулку, но все же ухитрялась вернуть в ящик. Но тут вмешался малыш, и они совсем улетели. Он достал птенцов, подбросил в воздух над головой, а им только это и надо было. Значит, выпускной вечер не состоится? Не состоится. Все они, живущие на берегу, намеревались по-особому обставить тот день, когда птенцы будут признаны совершеннолетними. Намечено было отправиться на остров, последний раз покормить их чем-нибудь вкусненьким и раскрыть двери темницы. Куда они полетели, когда встали на крыло? К острову. То садились на песок, то вспархивали, и все ближе, ближе к нему. Отлично, выходит, не забыли место, где появились на свет. Я бежала за ними, звала, и они подпускали меня близко, но в руки уже не дались. Не огорчайтесь, все получилось правильно, и это даже хорошо, что свободу им дал малыш, который и сам понемногу встает на крыло. Право же, он поступил гуманно, не тискал их, не выламывал им крылышки, как иногда делают жестокие дети. Рано или поздно мы должны были выпустить птиц. Главное, они выросли, не погибли. Родник журчал, вода стекала по замшелой колоде. Тут под кроной ольхи, на пропитанной влагой траве, всегда было прохладно. Они освежили себе лица, руки.
«Вы опять были в Ленинграде?» – спросила Лена. «Да». «Завидую, что с такой легкостью переноситесь из города в город. А ЧП в воздухе нынче и в самом деле редкость?» «Редкость. Но ведь слухи не рождаются из ничего. Само собой». «Так что же?» «Ну, над нашим аэродромом, например, недавно долго кружил Ту-104», – неохотно заговорил Смолин. «У него кончалось горючее, и он просил посадку. Все ближайшие аэропорты были закрыты, а наша взлетно-посадочная полоса маловато для него. Но пилоты сумели рассчитать, и наземная служба постаралась. Все обошлось. А еще? Вам нужно с жертвами? Не обязательно. Был такой случай, нарушили центровку, неправильно загрузили транспортный самолет с перевесом на один бок. Он взлетел и, разумеется, тут же упал. Загорелся. Пожар потушили, людей спасли. Теперь с этим делом строго. Ни один транспортник без специальной проверки в воздух не выпустят». «Опять все обошлось?» – ехидно улыбнулась Лена. «Вы умеете постоять за честь Аэрофлота». «Зачем мне отпугивать нашего постоянного клиента?» Лена подошла к нему близко. «Ну, а с вами что-нибудь бывало?» «Нет». «Не хотите признаться?» «Какой смысл скрывать?» Она глядела ему прямо в глаза. «Теперь, когда из-за реки поднимается самолет, я все думаю, что на нем вы. Неприятно иметь знакомого, за судьбу которого надо тревожиться». «Почему же?» Комары, сохранившиеся в сырых местах, слетались на человеческий дух. Самое время было уходить. «Лена!» – понеслось от реки. «Опять они, Пенелопины женихи!» – усмехнулся Смолин. «Все еще спят в одной палатке и не перегрызли друг другу горло? Вот явится Одиссей и разгонит их», – в тон ему ответила Лена. «А вообще-то они живут мирно. По-моему, их объединяет ненависть к вам. Им не по душе, что я подолгу пропадаю в вашей палатке и даже ночую в ней в качестве караульщика, когда вы в городе. Будь я на их месте, испытывал бы то же самое. Я стараюсь, чтобы они приезжали по одному, не получается. И бедный Слава, сегодня он почти не спал, вылез из палатки и до утра бродил по берегу. Почему? Альберт Кириллович выжил его своим храпом. Прекрасно, это облегчит ваш выбор. Не пойдете же вы замуж за человека, который львиным рыком будет изводить вас в постели. У нас папа тоже храпит, но мама его любит. Значит, это не внесло ясность, и вы все так же на распутье? Да. Они засмеялись и, помахав друг другу рукой, пошагали каждый в свою сторону.